Всем привет! Меня зовут Кайсин Антон. Сейчас я хочу рассказать про ремкомплект без снятия и разбора рулевой рейки. Применяется на автомобилях Honda Civic 8 поколения. Года выпуска с 2006 по 2011. На японских версиях с правым рулем бывает год немного отличается. Автомобили 3D, 4D, 5D, Type R, гибрид, дизель, то есть все автомобили с электрорейкой. Иногда встречаются автомобили с гидрорейкой. На них такая втулка не подойдет. Устанавливается этот ремкомплект с пассажирской стороны. Расположение руля слева или справа никакого значения не имеет. Принцип действия. Она дублирует втулку, расположенную внутри рейки, то есть принимает на себя нагрузку. Родная втулка остается внутри, ее извлекать не нужно. Теперь расскажу немного про саму втулку и материалы. Втулка состоит из трех частей. Первая — это обойма. Она сделана из дюраля. Отлично держит втулку и не раздавит посадочное место при установке. Внутри обоймы запрессована стальная втулка. Она принимает на себя ударную нагрузку. Внутри стальной втулки, как мы видим, нанесено черное покрытие. Это износостойкое полимеризованное напыление. Выполняет антифрикционную функцию. Допуски на проектирование, изготовление, запрессовку измеряются в сотых миллиметра. Втулка крепко держится за счет запрессовки и не выпадет во время эксплуатации. Внутренний диаметр втулки 26 мм. Если у вас электрорейка и вал ранее не протачивался, то втулка отлично подойдет. Проверенный на практике срок службы данных втулок 40 тысяч километров и более. Это при условии правильной установки, отсутствия повреждений вала или его коррозии. Гарантия составляет 6 месяцев или 10 тысяч километров пробега. В комплекте идет инструкция. В ней отражена вся самая актуальная информация. Необходимо внимательно читать инструкцию. В описании будет ссылка на видео по определению стука в рулевой рейке и по установке ремкомплекта. Важно знать, возможно отличие в установке от видео. Для заказа у нас ремкомплекта позвоните по указанному номеру телефона в углу видео, либо свяжитесь с нами любым удобным для вас способом. Наши контакты указаны в описании. Подписывайтесь на наш канал, Instagram и группу ВКонтакте. Пишите вопросы в комментариях. Спасибо за внимание.